Нахожусь в урбанизации Сан-Даниэль, в 10 минутах от Буэноса. Здесь, ребята, в частных домах, прямо в горах, в пинях, живут люди, которые устали жить в городах, но хотят жить возле моря. Ребята, посмотрите, вот с этой террасы, какой у людей открывается замечательный вид. И все вот домики здесь сделаны так, что почти у всех есть вид на море. Ребята, кого интересует недвижимость в Испании у моря, пишите, звоните, найду недвижимость на ваш вкус и бюджет.